Так, бокс, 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 ту-ту-ту-ту-ту-ту. 13-го, да, по-моему, 13 го ну, нажму, Google. 13 сентября. Лас-Вегас. Альварес Канела, Кальварес, а слово Кальвадос. Теренс Кроуфорд. Ну, я фанат умного, тонкого бокса. Э, хорошо в нем разбираюсь, не буду себя хвалить. Я скажу свое мнение. И мнение других я еще не слушал и никогда не слушаю, когда и прогнозы. Кто <laughs> учился у олимпийских чемпионов боксировать, то ему чужое мнение не надо. Э, я не знаю, там что на прогнозировали, не знаю, какие ставки у бокмекеров. Вообще ничего не знаю. Я этот бой буду смотреть. Это не левый бой, это толковый бой. Будет Кабанела, он же кабан рыжий мексиканец, боксировать с Теренсом Кроуфордом. Мой прогноз. В 12 раундах выиграет в одну калитку Теренс Кроуфорд. Он раздолбит этого рыжего. Это будет смешное, смешной кусок говна, который проиграет по всем статьям. Теренс, я наговорю больше, потому что я уже хочу заканчивать влог. Еще и больше порассуждаю. Я говорю всегда кратко, потому что я хорошо разбираюсь. А те, кто не шарят, они обычно записывают влог на 45 минут. Я вообще не знаю, что можно по одному бою 45 минут рассказывать. Кабанелло, по-моему, в его правосторонней стойке. Высокоподнятые руки. Большая ставка у него на кросс и на заход. Он медленнее Теренса Кроуфорда в раза 4. Размах рук у него, по-моему, 178. Рост он ниже и по росту Теренса Кроуфорда. Он просто что он кабан. У Теренса Кроуфорда, по-моему, 188 размах рук. То есть, чем ты круче боксер, чем у тебя лучше размах рук. Теренс подобрал формы, подъел щей, такой стал прессом бицепсы, трицепсы. Это человек, который работает в разносторонних стойках. По-моему, он основной левша, но он работает и то, и то. Это человек, который на челноке, на передергивании сразу же встречает. У него короткое передергивание. Только назад отошел, сразу встретил. Он задрочит этого Канелу просто в хлам, и Канела будет смешной. Да. Поэтому Нокаута не будет, потому что тяжелый. А так он ему набьет ту и точку и, и бучку называется. Это еще на... Есть такой игрок в сборной Швейцарии Эмбао. Он ему набьет под Эмбао. И будет все хорошо. То есть он будет работать, наверное, вторым номером. И будет с него издеваться. Срубит баблишка своего. У него тренер у Теренса Кроуфорда такой кабан килограмм 200 весят. И жена, по-моему, у него с такой жопой. Я просто про него много смотрю передач. Это лучший боксер современности в данный момент. И будет победа мастерства вундеркинда. Он реально вундеркинд. Над рыжим кабаном-аферистом. Ну а так, в принципе, все. Всем хорошего дня.